Привет, друзья! Решил поставить сигнализацию у себя под навесом. Вначале она стояла на батарейках, но сейчас зима и батарейки очень долго не удерживают, просто тупо садятся. Вот, поэтому хорошо, что есть вот эта сигнализация. Я, кстати, ее заказывал на Алиэкспресс. Что-то у меня она обошлась в районе 8 или 9 долларов. У нее есть вход, чтобы можно было запитаться на 6 вольт. Я сделал из какого-то зарядного устройства, не знаю, там от мобильного или что, тут на 5 вольт. Но я пробовал, получается, подключается, все хорошо, работает. Сейчас прокину провод на коробочке электрической, подключусь, и сигнализация будет у меня запитана от постоянного тока. На сигнализацию. Вперед это время ухода дается. Все, датчик готов. Движение сработало. Сигнализация. Все работает. Так это выглядит. Сейчас и поближе, как он ставится. Стал на охрану. Сейчас малейшее движение, и он сработает. Сработал. Так, ну, не будем ждать сирену, выключаю. Так, у меня открытая площадка под навесом. Есть свободный. То так, поставил такую охранную небольшую сигнализацию, чтобы